Фармацитрон – канадський препарат проти грипу та застуди. Есть такое ощущение, что Трамп в ближайшие недели закончит войну в Иране. И эти ощущения основаны, друзья мои, на фактах. Потому что то, что сейчас творит Трамп, то, с какой скоростью он пытается договариваться с тем же Путиным, пытается договориться с Нетаньяху. У них там серьезный конфликт с Израилем по поводу урана, иранского урана, из которого можно соорудить даже 10 бомб, как говорят аналитики ЦРУ. И вот это все пытается форсировать Трамп, чтобы сделать одну простую вещь. Ему сейчас нужно перекрыть тот скандал, который может развиваться в Соединенных Штатах, потому что появилось новое сообщение от журналиста из Торонто, это Канада, его зовут Марк Слапинский, который ведет такой сайт Торонто 99, и он написал в сети X, что есть не только файлы Эпштейна, то есть документы и фотографии, а есть еще, оказывается, и пленки Эпштейна. А это означает, что Эпштейн тайно снимал все, что происходит в комнатах, где происходили вот эти вот все дивные дела и очень часто даже непотребности разные, для того, чтобы, скорее всего, шантажировать тех товарищей, которые к нему приходят на эти вечеринки, чтобы иметь определенное влияние, чтобы этим влиянием потом торговать, скажем так. И вот этот Марк Слапинский закинул такую новую удочку. Я думаю, что это он сделал не сам. Вряд ли журналист такого сайта, как Торонто 99, вдруг откуда-то узнал, пока ему это не слили специально, пока это ему не принесли на блюдечке. И я думаю, что это проверка от, видимо, демократов, которые нашли всю эту информацию, и они попытаются это как-то провернуть. Но давайте, друзья, обо всем этом по порядку. Для начала я хочу сказать, друзья мои, что у меня создан специально YouTube-канал для того, чтобы вам было легче отсматривать именно мои видео, чтобы вы их не искали среди других, как вы просите это в комментариях. Он называется «Мир вранья». Прошу, пожалуйста, подписывайтесь. Заходите туда. Очень скоро мы с вами там будем общаться уже напрямую, с вами будут стримы. Для этого осталось только получить разрешение от самого YouTube, поэтому мы ждем, очень скоро будет. Но пока там выходят такие же выпуски, как и здесь, и их можно отсматривать уже там, если вам это удобно. Так, возвращаемся к теме. Значит так, давайте сначала разберемся, кто такой Марк Слапинский. Это основатель и главный автор сайта Торонто 99. Я вам так скажу, о сайте Торонто 99 я слышу, как, наверное, и вы, впервые. Он профессиональный специалист по социальным сетям, как он сам о себе рассказывает, и решивший уйти из корпоративного мира, вот он пишет, и использовать свои навыки для борьбы с системой. То есть это, скажем, такой человек, видимо, журналист или человек, который решил пойти против системы. Для чего? Ну, есть ли какие-то у него внутренние потребности для этого, возможно, какие-то финансовые потребности, я не знаю, кто такой Марк Слапинский, но то, что он заявляет, это может быть действительно правдой. Если бы я вел такие записи, это только предположение, друзья мои, я бы, конечно, эти записи для своей страховочки обязательно бы сохранял. И передавал бы людям, которые могли бы их опубликовать в случае чего-нибудь. А в случае чего-нибудь, это когда его взяли под стражу, и он решил все-таки в тюрьме, он решил, пообщавшись с своими адвокатами, что он будет, это я про Эпштейна, он будет свидетельствовать, тут же как-то вот, ну, а это мы уже 100 раз говорили, я не верю в такое совпадение, что вот тут он решает, через несколько дней он, и никто в тюрьме не замечает, как Эпштейн вешается. Совесть замучила, понимаете, такой главный был посыл у людей, которые эту версию продвигали. Ну да, совесть мучила, до этого сколько лет, десятки лет совесть не мучила, а тут и замучила. Так вот, что собирается делать Трамп? Смотрите, во-первых, форсирование уже началось. Трамп уже начинает продвигать просто в средствах массовой информации, что США уже практически победили, но это правильная такая, знаете, информационная политика с его точки зрения, потому что она ему помогает убедить американцев, что все идет так, как нужно. Она помогает ему сохранять рейтинги. Но, конечно, не все идет как нужно, потому что американцы получают удары по военным базам на Ближнем Востоке. И поэтому Трамп звонил Путину. Он, скажем так, переступил через себя и сделал первый звонок. Первым звонок состоялся он вчера вечером. Ушаков
Ушаков, личный помощник Путина, конечно, рассказывал всякую чушь о том, что они говорили о том, как весь мир должен придерживаться мира, о войне в Иране, о событиях, о войне в Украине, об СВО, что нужно ее заканчивать. Ну, такие общие слова, которые на самом деле же никому не интересны, и на самом деле понятно, что речь шла о двух моментах. И Трамп, конечно же, интересовался у Путина: господин Путин, а зачем ты передаешь информацию разведывательную для Ирана, которая берет и наносит по этой информации удары шахедами, которые мы до сих пор не можем сбивать, и только сейчас вот попросили помощи Украины, уже туда поехали украинские специалисты. Я думаю, в ближайшие дни мы уже увидим первые результаты сбития шахедов в значительно большем количестве, чем это делают сейчас американцы и арабы своими ракетами по 13 миллионов, которые сбивают шахеды по 30 тысяч долларов. Так вот, я думаю, что Трамп пытался намекнуть Путину, что так делать нехорошо. Путин, в свою очередь, пытался намекнуть Трампу, что хорошо, что нехорошо, ну давай на что-то меняться. Давай ты мне, я тебе. И я думаю, что вопрос, скорее всего, поднимался по поводу разведданных для Украины, потому что об этом говорил буквально за несколько часов до этого телефонного звонка, говорил бывший советник Трампа Болтон. Он говорил, что если США попросят ограничить информацию разведывательную для Ирана, то Путин вправе требовать ограничить разведывательную информацию для Украины. То есть не давать данные спутников, не давать данные о НПЗ, о перемещении войск, что, конечно же, сразу повлияет на войну в Украине, потому что, ну, фактически армия останется слепа. Слепа настолько, что не сможем мы наносить удары вглубь Российской Федерации. По НПЗ, наверное, сможем, потому что никуда не деваются. Но на фронте это очень повлияет. Это как вот повлияло, например, с отключением старлинков для россиян. Только отключили старлинки, и туда, куда не достает связь у россиян, сразу же там есть прорывы вооруженных сил Украины, есть освобождение украинской территории. Уже 435 квадратных километров, кажется, если не ошибаюсь, освободили. Есть уже освобождение, чуть ли не вся Днепропетровская область. Осталось там пару населенных пунктов, небольших сел. Вот такое недавно было заявление, кстати, от вооруженных сил, от Генштаба вооруженных сил Украины. Так вот, думаю, этот вопрос был главным у Трампа. Давай, Путин, что-то решать, в обмен я позволю снять санкции с твоей нефти, и ты сможешь ею торговать. И я думаю, что Путин на это согласился, потому что если бы не согласился, то Кремль бы сразу выпустил какую-нибудь такую Медведева со своим постом каким-то там по пьяни, который написан обычно, или Захарову, или Лаврова, который сел бы, и Соединенные Штаты помогают нацистскому режиму в Киеве. А тут молчок, причем полнейший. Это означает, ну, я вам так скажу по опыту, это, скорее всего, означает, что Кремль просто наблюдает за ситуацией, смотрит, что будет происходить. Трампу еще нужно бороться с ценами на нефть. И вот смотрите, он позвонил Путину, цены на нефть утром до звонка было 122, кажется, доллара за 1 баррель нефти. А после звонка нефть падает до 88. Сейчас я смотрел, в районе там 90 долларов за баррель. Ну, возможно, это видео записывается чуть раньше, а выходит чуть позже, пока оно смонтируется. Поэтому вы можете проверить, так и вбить цена нефти 1 барреля, и вам выдаст информацию. И можете написать в комментариях, сколько на этом этапе, когда вы смотрите это видео, стоит нефть. Но я уверен, что именно звонок Путину и спровоцировал падение цены на нефть. Плюс еще Саудовская Аравия стала качать свою нефть по нефтепроводу не через пролив, пытается теперь ее возить, а через Красное море. То есть они начали качать, там у них была труба, которая пропускала приблизительно 1,5 миллиона баррелей за сутки, если я не ошибаюсь. Сейчас это происходит 5 баррелей. И, то есть, увеличили практически в 3 раза перекачку нефти туда. И там уже стоят 3 огромных танкера, которые уже готовы принимать эту нефть и везти ее в Европу. То есть Трамп сейчас максимально все форсирует, максимально пытается получить какие-то выгодные себе плюшки для того, чтобы перекрыть возможный вот этот скандал, о котором пишет журналист Марк Слапинский, если, конечно, давайте будем так, это правда. А я вот вам зачитаю, что он пишет в X. Он пишет, что если вы считали, что файлы Эпштейна были плохими, подождите, пока опубликуют пленки Эпштейна. Гарантирую, что есть несколько видео, где Трамп с
в общем, занимается вот этим вот всем непотребством с людьми, которые не достигли совершеннолетия. Я не могу вам подтвердить то, что это действительно правда. Но, опять же, если мы возвращаемся к такому моменту, если бы я был таким, как Эпштейн, такой мразью, простите за такое слово, но оно очень правильное, то я бы обязательно имел бы страховочку, как минимум, бы такими видео. Потому что человек, который работает, который занимается вот этим вот всем, этот человек должен думать на 2, 3, а то и 4 хода вперед. Он должен понимать, что если его возьмут когда-нибудь за 5-ю точку, а его должны были взять, потому что не всем же это нравилось, понимаете? Потому что многие же понимали, что на них есть компромат, и Эпштейна нужно уничтожить, то он должен иметь какую-то страховочку. Почему эта страховочка не сработала в момент его, так скажем, смерти, когда я считаю, что его заказали и убили, я думаю только потому, что смогли договориться с тем, у кого эта страховочка лежит. Там же тоже были, я думаю, что у этих людей, которые это сохраняют, у них тоже есть семьи, у них тоже есть своя какая-то жизнь. Но думаю, что демократы смогли убедить и взять этих людей под, скажем так, под крыло. Возможно. Сейчас вы скажете, что это мои соображения какие-то на вольные темы, и я, конечно, с вами соглашусь, но смотрите, как выстраивается цепочка. Сразу Трамп начинает форсировать все свои телодвижения, как только появляется вот это вот заявление. И это заявление, ну, поверьте мне, не просто так могут появляться такие заявления. Конечно, я не исключаю того момента, что Марк Слапинский просто пытается как-то себя пропиарить. Ну, вот я вам расскажу, как это происходит, например, в Украине. Есть какой-то известный журналист, которому сливают информацию политики и говорят, что смотри, у нас есть дальше еще больше. Ты вот это вот расскажи, а мы дальше тебе еще подсунем, дадим еще больше информации. И журналист начинает расследование, делает эту работу. А политики за его спиной, те, которые ему помогают, те, которые сливали информацию, и те, против которых эта информация направлена, они могут между собой просто договориться. И тогда журналист, ну типа, вот он оказался не в удел, он соврал, получается, все. А если политики не договариваются, то, конечно, вся эта грязь, все это вот выплывает наружу, всплывает, как сами знаете что. И тогда уж да. Я думаю, что Трамп такой человек, который будет идти до конца, поэтому мы, если пленки существуют, мы об этом узнаем вот уже в ближайшее время. Как говорят политологи, лучший скандал – это скандал за 2 месяца до выборов. То есть ноябрь, отсчитываем 2 месяца, конец августа, начало сентября, мы увидим пленки. Если этого мы не увидим, значит, Марк Слапинский нам врал. Друзья, я благодарю вас за внимание, которое вы определили этому видео. Если досмотрели до конца, обязательно поставьте лайк этому видео и прокомментируйте, согласны вы со мной, не согласны, как считаете, Марк этот Слапинский врет, не врет, или действительно это правда. Ну а я вам напомню, что меня зовут Алексей Душка, я журналист, и надеюсь, что вы еще придете на этот канал, и мы с вами увидимся.